save the day. When it goes and it goes, and you feel like the end, when you block all the fog, it took away every sin. If it's over in the night, you're the only sacrifice. Your love has enough. Saved. You are my hero. You came and you saved. You are my hero. You came and saved the day. You saved the day. You saved the day. You saved the day. You saved. Если ты что-то видишь qualcosa, и повторяешь это видеть, e ripeti questa visione, то это провалится из твоего сознания в твое подсознание. Dalla tua coscienza passa al tuo inconscio. У человека есть дух, душа и тело. Come sapete, la persona ha spirito, anima e corpo. Сознание la coscienza, это рассуждающая воля. È la volontà. Ты можешь решить, думать об этом или не думать. Puoi decidere di pensare qualcosa o no. Ну, так как ты не знаешь, насколько это важно, ma siccome non sai quanto è importante, то ты думаешь, о чем попало. Tu prova, pensi sempre, cosa è successo. Так жил я. È esattamente come vivevo io allora. Но в то время я уже знал, ma in quel momento io sapevo già, как нужно думать. Come bisognava pensare. Поэтому я видел себя там. Quindi io mi sono visto là. И вот мне подарили машину. Mi hanno regalato una macchina. Это была Audi 8. Audi 8. 6,3 объем, 12 цилиндров. Aveva 12 cilindri, 6,3 она только volume. Вышла, новая модель. Era nuovissima di zecca. И она мне не понравилась. Non mi era piaciuta. И я решил, e ho deciso, что как раз я ее продам. Che io l'avrei venduta. И деньги я
которые я вкладывал в эту квартиру уже, в эти апартаменты, soldi, stavo mettendo in quell'appartamento, мне сказали, если завтра ты не заплатишь 300 тысяч, perché, metto, se tu domani non ci fai, non ci дай 300.000, по договору эту квартиру, эти апартаменты забирают другой человек. Per contratto questi appartamenti andrà un'altra persona. И деньги мы тебе не возвращаем. E io questi soldi, gli altri che ci hai già dato, non te li ridò. Представьте себе, я молюсь, Боже, помоги продать эту машину. Dio, dammi una mano a vendere questa macchina. Так как она выехала с салона, e come era uscita dal salone, она сразу упала в цене. Era subito scesa di prezzo. Если она стоила за 200 тысяч, то сейчас она уже стоила 150. Se costava 200.000, adesso costava già 150.000. И вот, представьте картину, я молюсь. Immaginatevi che io sto pregando. И вдруг. In un momento improvviso. Дух Святой, вот так мне конкретно. Santo, отдай эту машину этому человеку. Ma detto proprio, dai quella macchina a quella persona là. Знаете, что я сделал? Sapete cosa ho fatto? Поймите, я стою здесь, вам рассказываю о Духе Святом. Io vi sto parlando dello Spirito Santo in questo momento. Я заскочил быстро в свою комнату. Io ho fatto un salto in camera propria. Звоню этому человеку. Ho chiamato questa persona. И говорю, приезжай сегодня. E gli dico, vieni oggi. Эта машина твоя. Questa macchina è già tua. Звоню туда. Chiamo. В Киев, а я в Днепре. A Kiev, io ero a Dnipro. И говорю менеджеру, не продавать машину. E dico al manager, non vendere la macchina. А он говорит, люди уже у кассы рассчитываются. E lui sta dicendo, okay, c'è delle persone che stanno già pagando per prenderla. Я говорю, нет, я запрещаю. Te lo vieto. Он говорит, хозяин сидит в машине. Lui dice, c'è già il padrone della nuova macchina che c'è. Их целая толпа, они рассчитываются. E c'è tutta una serie di persone che hanno già pagato. Я говорю, я запрещаю. Io ti ho detto che sto vietando di venderla. Зови старшего менеджера. Chiama il manager superiore. Я устроил такое. Ho fatto uno scandalo tale. И эту машину быстро перегнали. E questa macchina alla fine sono riusciti a prendere. Этот человек приехал вечером. Alla fine, per fortuna, questa persona è venuta da me. Он даже и не поверил моим словам. Non era più, non mi credeva più le mie parole. Поверил, не поверил. Mi credesse, non mi credesse, cosa cambia? Ну, подойти к этой машине было, знаете, это как бы. Avvicinarmi a questa macchina era. Это как бы так. О боже. Era una sorpresa. Когда она открывалась, о боже. Quando si apriva, ho detto, oh mio Dio, era una sorpresa. Это что-то такое было, знаете, как будто как космолет какой-то. Era come se fosse un astronauta. Я говорю, садись. E ho detto a questa persona, siediti. Si è seduto. Я ему дал ключи, говорю, заведи. Gli ho dato le chiavi, ho detto, accendi la macchina. Говорю, она твоя. È tua. И я остался без надежды. E sono rimasto senza speranze. Мои апартаменты. Perché i miei appartamenti. Остались без всякой надежды. Sono rimasti senza alcuna speranza. На следующий день. Il giorno dopo. Ко мне приехало два человека. Sono venute due persone a trovarmi. И благословили меня. E mi hanno benedetto. Знаете, какой суммой? Sapete con quale somma? 300 тысяч долларов. 300.000 dollari. Вы должны знать, что всегда есть момент послушания. Dovete sapere che c'è sempre un momento in cui essere all'ascolto. Посмотрите, что говорит Писание. Guardate cosa dicono le scritture. С вами сегодня говорить, друзья. Parlerò con voi di questo con voi oggi, cari amici. Откройте со мной, кто может, да, у кого есть Библия. Chi ha la Bibbia. Первое послание Коринфянам. Il primo messaggio alle lettere ai Corinzi. И здесь пишется так интересно. C'è scritto una cosa molto interessante qui. Такие интересные слова. Le parole che hanno un significato unico. О мой Бог, аллилуйя, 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 аллилуйя. Первое Коринфянам. Primo messaggio ai Corinzi. Вторая глава. Secondo capitolo. И вот он говорит. E dice. Девятый стих второй главы. Но как написано. Come scritto. Не видел того глаз, non ha visto quell'occhio, не слышало ухо, non aveva sentito un orecchio, и не приходило то на сердце человеку, e non era arrivato al cuore della persona, что приготовил Бог любящим его. Quello che aveva preparato Dio per lui. А нам Бог открыл это духом своим. Mentre Dio ce l'ha rivelato con il suo spirito. Ибо дух все проницает. Dal momento che lo spirito di Dio penetra tutto. И глубины Божьи. E la profondità di Dio pure. То есть оказывается Дух Quindi, Святой. Lo Spirito Santo.
Он проницает сердце Бога Отца в самой глубине. Penetra nella profondità del cuore del Padre. Относительно тебя. Rispettivamente a te. Rispetto a te. Относительно того, что Бог хочет для тебя сделать. Rispetto a quello che Dio vuole fare di te. Относительно той мудрости, которую Он хочет дать тебе. Rispetto alla sapienza che Lui ha preparato per te. Относительно того призвания, в котором Он хочет утвердить тебя. Rispetto alla vocazione che Lui ha preparato per te. Относительно того процветания, в котором Он тебя поднять хочет. Rispetto alla prosperità a cui Lui ti vuole alzare. Теперь послушайте. Ora sentite. 12 стих говорит. 12 verso. Что мы не приняли духа мира сего. Non dobbiamo accettare lo spirito della pace. Мы приняли духа от Бога. Noi abbiamo accettato lo spirito da Dio. Что и возвещаем. Cosa che innalziamo. Не от человеческой мудрости изученными словами. Non dalla sapienza dell'uomo saputa dalle parole. Кстати, это то, о чем мы с Викторией. Che è quello che io e Vittoria. Молились последние полгода изо всех сил. Per cui abbiamo pregato negli ultimi sei mesi per tutti voi. E ora vi spiego. Чтобы не учить здесь нам in modo che noi какой-то мудрости, non arriviamo a una sapienza, но научить вас, ma per insegnare a voi, чтобы Бог проявлялся в вашей жизни, che Dio dovrà manifestarsi nella vostra vita. И вот он говорит, e dice, что и возвещаем не о человеческой мудрости изученными словами, dovrà innalzare la sapienza umana studiata solo con le parole, но изученными от Духа Святого, ma quello studiato dallo Spirito Santo, non con le parole, соображая, immaginando, духовное с духовным, lo spirito con lo spirituale. Теперь прошу вашего внимания. Adesso vi chiedo la vostra attenzione. Душевный человек, una persona spirituale, не принимает того, что от Духа Божия. Оказывается, есть разум человеческий. Quindi c'è un intelletto umano, и у тебя в Духе есть разум e un intelletto anche nello Божий. Spirito, uno spirito, un intelletto di Dio. И мы говорим, что мы храм Святого Духа. E скажите аминь. Diciamo che siamo il tempio dello Spirito Santo. Dite amen. Значит, мы имеем ум самого Бога. Abbiamo l'intelligenza all'interno dello stesso Dio. Так говорит Библия. È così che dice la Bibbia. Тот, кто в нас, больше того, кто в мире. Soprattutto molti di più di quelli che sono in pace. Теперь смотрите, что написано. Ora vedete cosa c'è scritto qui. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия. Non accetta quello che viene dallo Spirito di Dio. Потому что он почитает это безумием. Perché la considera una pazzia. И не может разуметь, потому что e non può capire. Надобно судить духовно. Tutto quello che deve giudicare è solo quello che lui ha di spirituale. Но духовный судит о всем. E lo spirito giudica su tutto. А о нем судить никто не может. Ma nessuno può giudicare lo spirito stesso. Ибо кто познал ум Господень? Perché chi ha conosciuto вопрос, l'intelletto кто познал ум Господень? Chi di voi ha conosciuto l'intelletto dell'Eterno? И знаете, какой ответ? Sapete qual è la risposta? А мы имеем ум Христов. E noi abbiamo l'intelletto di Cristo. Дай Богу славу за это. Diamo gloria al Signore per questo. Поэтому наши поступки, они quindi всегда отличаются от поступков мудрых людей мира сего. I nostri atteggiamenti si distinguono sempre da quelli delle persone che pensano di avere la sapienza e la pace. С чем воюет дьявол? Che è quello con cui fa la lotta il diavolo. Он хочет контролировать твой разум. Che vuole controllare il tuo intelletto. Он хочет не дать уму Христову. Non vuole dare l'intelletto di Cristo. Проявиться в твоей жизни. La possibilità di manifestarsi nella tua vita. Он не хочет дать, чтобы сегодня ум non vuole fare in modo che Христа l'intelletto di Cristo oggi управлял твоей жизнью. Possa amministrare la tua vita. Он хочет, чтобы твой ум vuole che il tuo intelletto человеческий umano маленький piccolo ограниченный limitato
полный ошибок, pieno di errori, несущий боль и страдания, che porta dolore e sofferenza, чтобы он управлял. Vuole che sia lui a comandare te. Именно поэтому люди сегодня, questo даже è верующие, motivo per cui anche le persone credenti oggi, они остаются в старом положении, rimangono nella stessa identica condizione di prima. Послушайте меня, внимательно слушайте. Я чувствую помазание, приходит сейчас. Sento che sta arrivando un'unzione in questo momento. Devo dirlo in questo momento. Когда мы пришли к Богу, quando siamo arrivati da Dio, мы родились свыше. Siamo nati dall'alto. Здесь кто-то аминь скажет? Qualcuno di voi deve dire amen. Наш дух стал возрожденным. Il nostro spirito è stato rinato in qualche modo. Дух Святой наполнил нас, и мы стали храмом Святого Духа. Lo Spirito Santo ci ha riempito, siamo diventati tempio dello Spirito Santo noi. Amen. Дай Богу сильную славу. E dai, rendiamo grazie a Dio per questo. Друзья, у нас еще одно свидетельство. Это Ирина. Она приехала из Германии. Un'altra storia. Друзья, долгих 18 лет. Cari amici, una malattia per 18 anni. Она страдала гипертонией. Era terribile. Давление достигало до 200. Per tanti anni. Без медикаментов она не выходила из дома. Non usciva più di casa. Были периоды обострения. E non sapeva come affrontare le cose. Когда она лежала дома. E quindi l'unica cosa che faceva rimanere a casa. Она не могла вставать, она не могла есть, не могла пить. Non poteva fare niente, né mangiare, né bere, né vivere. Скорая помощь приезжала одна за другой, чтобы спасти ее жизнь. E per tantissime volte le ambulanze arrivavano a casa per salvare la vita. Врачи давали препараты, меняли на другие, ничего не помогало. Hanno provato delle terapie, ma niente ha aiutato. Друзья, долгих 18 лет страдала Ирина и вся ее семья. Cari amici, questa donna ha sofferto per 18 anni, lei e la sua famiglia. Но она узнала сами di четвертое измерение. Ma poi ha scoperto la quarta dimensione. Она поехала в Киев за своим чудом. E è venuta qua per testimoniare il miracolo. Полуживая. È totalmente viva. Она пришла на молитву. È venuta alla preghiera. И апостол Владимир говорил слово знания в зал, что есть человек, который исцеляется от гипертонии. E l'apostolo gli ha detto anche sei mezza morta, se sei mezza morta ti posso salvare. И в эту самую секунду она получила полное исцеление. In quello stesso momento ha ricevuto la piena guarigione. А болезни не осталось следа. Glorifichiamo Dio. Это чудо, которое сделал Бог. Ирина, поделитесь своими впечатлениями. Да, это правда. 18 лет я страдала гипертонией. Мне очень хотелось нянчить своих внуков. У меня их четверо. У меня родился правнук, ему уже 4 года. И я рада и счастлива, что я могу уделить время правнуку. А внукам я не могла оставаться хотя бы на один день. È vero, io per 18 anni sono stata male, non potevo nemmeno far niente, non potevo alzarmi dal letto. Малейшее переутомление у меня давление зашкаливало. Дети переживали. Per tantissimo tempo ho sofferto, ho provato anche a trovare una soluzione a questo. Вызывали скорую помощь, кололи уколы, потому что таблетки уже не помогали. E chiamavano l'ambulanza e arrivava l'ambulanza perché ormai le medicine non avevano effetto. И когда приезжала скорая, они меня просто предупреждали: вы что хотите, чтобы у вас сердце разорвалось? Или что вы делаете? E quando arrivava l'ambulanza mi dicevano: ma cosa vuole fare? Vuole morire qua? Vuole che il suo cuore si interrompa? У ваших внуков есть родители. Отдавайте возможность нянчить их им. Rivolgete ai genitori, se ci sono dei genitori, qualcuno che la può aiutare della sua famiglia. Но каждая бабушка знает, что такое внуки. И хочется уделить больше времени и больше внимания. E sapete che è successo con mia nipote questa forte sofferenza? E sapete se siete nonne cosa vuol dire? И хочется что-то чем-то вкусненьким поделить их. Но нельзя было ни возле печки стоять, нельзя было переносить жар, нельзя было ничего. E io ho visto con i miei occhi la sofferenza di una persona che non poteva più parlare, non cantava, non faceva niente. Таблетки пила жменями, поверьте. Ormai le medicine non funzionavano. Но когда я по телефону увидела, что в Киеве будет саммит. Ma quando ho visto che ci sarebbe stato il summit. Я сказала, я поеду. Ho detto va bene, io vado. Поеду, чтобы мне этого не стоило. Io vado, voglio andare lì. И когда я была на служении, знаете? Quando c'è stato il culto, sapete? Было слово знания через апостола. C'è stata una parola di sapienza da parte dell'apostolo. Сейчас в зале исцеления.
Женщина, гипертонический криз, исцеляется полностью. И ha detto proprio questo, ha detto ora c'è un momento di guarigione, vedo una donna che voglio guarire. Я приняла это, и меня как кипятком обдало. Я сказала, это моё. Я хочу видеть внука своим рядом. Я сказала, ma parla di me, sta parlando proprio di me, si riferisce a me. Я благодарна апостолу, что его сердце открыто для Господа, что он посвящен ему и что Бог исцеляет через него. Я благодарна апостолу, che ha cacciato il demonio e ha fatto sì che io potessi ricevere la liberazione. Я благодарю Бога, что у него нет никакой болезни конкретной, он исцеляет. Для него нет ничего невозможного. Девочка, сколько лет ты уже здорова, скажи этим людям. 6 лет я не принимаю ни одной таблетки. 6 лет, друзья! Она абсолютно здорова! 6 лет! 18 лет она страдала, но Бог исцелил. 6 лет, это здоровая, счастливая женщина! Аллилуйя, прославим нашего Господа, Он верный. Аллилуйя. Для Него нет ничего невозможного. Ожидайте свое чудо. Бог обязательно прикоснется. Обязательно уедете отсюда свободными, исцеленными. Аминь. Аллилуйя. Дорогие друзья и партнеры, наше сердце переполняется благодарностью и любовью к каждому из вас. Спасибо за ваши молитвы. Мы благословляем вас и ваши семьи. Пусть мир Божий наполнит ваши сердца. Этот прекрасный саммит, который стал ответом для миллионов людей, вышел благодаря вам, дорогие партнеры. Чтобы стать партнером, пишите нам или посетите наш сайт. Пусть Бог укрепляет вашу веру. Спасибо каждому, кто уже стал партнером и поддерживает финансово служение апостола Владимира и Виктории Мунтян. Пусть Бог укрепит вас. Знайте, что мы с Викторией молимся за вас каждый день.